Дорогие друзья, я вас всех приглашаю к нам на семинар 1 октября в наш новый салон «Мармороз» в Симферополе. Будет приглашенный гость Оксана, салон Света Лайтера. И я буду рассказывать про камины, печи, барбекю. Будем рассказывать про сауны, свет, освещение в саунах, как это происходит, что мы применяем. Расскажем про камень натуральный, покажем. У нас есть прекрасные образцы, и все это будет в формате беседы. Мы очень будем рады вас видеть. Всем добро пожаловать!